в регионе Марки, соседствующем с Умбрией. Проехав по выражительным серпантинам и насладившись великолепнейшими горными пейзажами, вы можете попасть в магическое место, единственное в своем роде в Италии, сказку, созданную природой. Куда мы и едем, как вы поняли, это Гроте ди Фрассаси. После этого видео, надеюсь, у вас появится новая мечта, а я попытаюсь вам передать всю магию этого великолепнейшего места. Несколько электронных ворот в искусственном тоннеле предохраняют созданный миллионами лет микроклимат. А гид нам показал, как выглядят 13 километров грот на карте, подсвеченной лампочками. Зайдя в гроты, тебя просто сводит дыхание от той грандиозности, которая создала гора и вода за эти миллионы лет, и это царство сталактитов и далакмитов, которые создали невероятно вообразимые скульптурные композиции и формы. Такие пещеры есть только в Италии и в Испании. Всего лишь две во всем мире, где одновременно встречаются и сталактиты, и далакмиты. Вода, просачиваясь через всю толщу горной породы и набирая с собой минералы и соли, создает вот такие причудливые формы, и растет далакмит и сталактит 1 миллиметр в год. В гротах существует свой уникальный микроклимат, это 14 градусов тепла и 98% влажности, но нам было очень комфортно и свежо. И этот микроклимат пытаются поддерживать. Нас предупредили, что снимать со вспышкой запрещено. Ну и, конечно же, трогать руками это все великолепие нельзя. Хотя ты проходишь иногда прямо рядом с ними. Первый зал из 7 самый большой. Высота его составляет 240 метров. Это 100-этажный дом в высоту. Нас вели по очень комфортным бетонным дорожкам с перилами мимо самых красивых и пейзажных мест, которые были подсвечены. А самое интересное, подсвечивал нам гид. Вот до этого сталактита нам казалось очень близко, но до него 90 метров. А рядом, получается, природа создала подвесной пол. Из маленьких капелек они соединились, и он висит, так что можно туда провалиться. А рядом на стене нам показал свечку, которая нам казалась очень маленькой, вот она. Но высота ее оказалась 2 метра, а такое впечатление из-за того, что очень огромные пространства. А далактиты, мимо которых мы проходили, были высотой больше 70 метров. Это 35-этажные дома, и в обхвате были 20 и больше метров. Вот и посчитайте, сколько лет нужно было ему вырасти до таких пределов. А многим композициям и далактитам здесь дали свои названия. Это и ведьмины замки, спящий медведь, верблюд, пастушок с овечкой. Это вы все увидите дальше в следующих видео. А другим вы можете дать свои названия. Оказалось, открыты эти гроты были не так давно. В 1972 году группой спелеологов, которые поднялись на вершину этой горы, была обнаружена маленькая щель. Там сейчас находится подножка дьявола. И вот заглянув и расширив это отверстие, они увидели бездонное дно. С того момента и началось исследование этих грот. На сегодняшний день 7 залов открыто, и исследования продолжаются. Но для посетителей 6 и 7 зал закрыты. Это все для профессиональных спелеологов. И любители экстрима могут заказать отдельно себе туры, чтобы попасть в эти 2 зала уже со специальным оборудованием, касками и всем остальным за отдельную плату. Конечно же, если у вас нет клаустрофобии, потому что в некоторых местах надо будет даже ползти. Ну а дальше нас ждали невероятные по своей красоте места. Это и подземные озера, и блюдца со свечами, белый зал, композиции из белоснежных
сталагмитов. Все это вы увидите в следующих видео, потому что рука у меня не повернулась что-то стереть. Поэтому наслаждайтесь просмотром.